Bonjour les amis, salut les gars, привет, друзья. Сегодня мы с вами разберемся с двумя французскими словами, которые очень часто путают. Congé и vacances. Вроде бы это слова-синонимы. Давайте сравним два предложения. Je pars en congé и je pars en vacances. Обе эти фразы можно перевести на русский язык одинаково. Я ухожу в отпуск. Обе фразы вроде бы про отпуск, но на самом деле это не одно и то же. Итак, начнем разбираться. Поехали. On y va, c'est parti. Так в чем разница? C'est quoi la différence? Фраза «partir en congé» – «уйти в отпуск» используется в профессиональном контексте. Она означает, что кто-то временно покидает свою должность с разрешения начальства. Это может быть оплачиваемый отпуск, congé payé, больничный, congé maladie, декретный отпуск, congé maternité ou congé paternité, отпуск по уходу за ребенком, congé parental и так далее. Это может быть просто один или пара дней, чтобы перевести дух. Так что такое congé? Congé – это формальное слово, означающее разрешенный короткий или длинный отпуск с работы. J'aimerais prendre un jour de congé demain. J'aimerais prendre un jour de congé demain. Я бы хотела завтра взять выходной. J'ai demandé une semaine de congé. J'ai demandé une semaine de congé. Я попросил неделю отпуска. Il est en congé annuel jusqu'en novembre. Il est en congé annuel jusqu'en novembre. Он в ежегодном отпуске до ноября. Обратите внимание на употребление предлога en перед названием месяца. Il a pris un congé parental pour s'occuper de sa fille malade. Il a pris un congé parental pour s'occuper de sa fille malade. Он взял отпуск по уходу за ребенком, чтобы ухаживать за больной дочерью. Elle est en congé maternité jusqu'en janvier. Elle est en congé maternité jusqu'en janvier. Она в декретном отпуске до января. J'ai pris un congé pour partir en vacances. J'ai pris un congé pour partir en vacances. Я взял отпуск, чтобы поехать отдыхать. Les vacances. Les vacances. Слово vacances означает период отдыха, особенно длительный, например, летние каникулы, рождественские праздники и так далее. То есть оно чаще всего используется для школьных каникул или отпуска, связанного с отдыхом. Je pars en vacances en juillet. Je pars en vacances en juillet. Я уезжаю в отпуск в июле. Nous partons en vacances à la mer cet été. Nous partons en vacances à la mer cet été. Этим летом мы едем в отпуск на море. Les enfants sont en vacances scolaires pendant 2 mois. Les enfants sont en vacances scolaires pendant 2 mois. У детей 2 месяца каникулы. J'adore passer mes vacances à la montagne. J'adore passer mes vacances à la montagne. Я обожаю проводить отпуск в горах. Après ces longues semaines de travail, j'ai besoin de vacances. Après ces longues semaines de travail, j'ai besoin de vacances. После этих долгих рабочих недель мне нужен отпуск. J'ai profité de mes vacances pour aller dans les îles des Caraïbes. J'ai profité de mes vacances pour aller dans les îles des Caraïbes. Я воспользовался отпуском, чтобы отправиться на Карибские острова. Слово «congé» может употребляться в устойчивых выражениях в других значениях.
Выражение «prendre congé de quelqu'un» означает вежливо и уважительно попрощаться с кем-то. Permettez-moi de prendre congé de vous. Permettez-moi de prendre congé de vous. Позвольте мне попрощаться с вами. Donner son congé à quelqu'un. Donner son congé à quelqu'un означает уволить кого-то, расторгнуть договор, отправить в отставку. Le propriétaire a donné son congé au locataire. Le propriétaire a donné son congé au locataire. Владелец квартиры расторг договор аренды с жильцом. L'entreprise lui a donné son congé après 10 ans de service. L'entreprise lui a donné son congé après 10 ans de service. Компания уволила его после 10 лет работы.